Так, короче, пацаны, зашли мы в заброшку, бля. Ебать страхово, но... Ай. Очкосы уже сжали. Да, короче. Шли, короче, сразу на второй этаж, проверим. Валя, нахуй! Там кто-то нахуй есть! Валя! Валя, нахуй! Валя, нахуй! Там, ебать, кто-то был! Ты слышал чихание? Да. Бежим нахуй! Ебать! Видите, там хрень было. Вы не видели, наверное, Паша видел. Ты слышал такой, он типа кашлял? Да. Пиздец! Там есть кто-то нахуй. Хуеть! Пиздец, я думал, как, короче, вчера будет. Но на самом деле все не так. Видимо, как мы разбудили почву. А что интересно в спортике будет? Тихо, стой. Сука. Если, короче, мужик какой-то нахуй будет, бежим нахуй. Сука! Ебать! Там вообще... Мы, короче, передышались. Ёбаный в рот, там кто? Там кто-то уже будет свой, знаешь? Или как кого-то. Прикинь, сука, это пиздец страшно. Я обосрался. Ага. Прикинь, блядь, сейчас попали сниму. Если мы дальше пошли, нам будет бог понятно. Ну нахуй. Там компания. У меня есть 4 человек. Минимум 5. Да. Мне интересно, что будет в заброшке. Там в спортике. Они в какого тоже времени спорт. Ну, 80-й где-то. Может, много. 40. Ладно, что, давай поставим на паузу, да туда пойдем, к той заброшке как-нибудь подойдем.